Ну не друзья, доброго дня. все у нас сезон. Пришло время обрабатывать от клеща. Вот, и я уже прошел опифлум, апивара и апиатрас. Это тем, чем я пользовался. Значит, апифломом я сейчас обработал. Буду еще подкупать его. А я весной обрабатывал, плюс-минус, плюс-минус, и осенью там подкидала она осталась у меня. Но я к чему? Значит, с лучше всего, с этого всего, опять раз, вот, но ну, его нету, тут апивар и опифлом. Лучше всего мне зашел опифлом. Лучше всего по, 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 -по э, полоскам, по самим мне понравились они они длинные, они плотненькие такие, плюс сочные, мощные. Апивара. Они тоже, в принципе, ну, в принципе, ну как работают, но они очень рыхлые. Смотрите, она такая вот все разваливается. Вот она рыхлая, и в этом хренительно ее большой минус. Вот, они сгрызаются быстро, они падают, там они вверх отгрызают, они падают и так далее. Вот. Так что, ну, я так, больше опивара я пока пользоваться не буду. А пифлу мне понравился пока что на данный момент лучше всего. Клещ упал охренительно, просто сильно упал. А даже лучше, чем от опиатраза. Вот. Поэтому якость так, шановные. Ну, а пять раз тоже мне понравилось. Вот пока на вооружении две. Там еще в линейке что-то у них есть. Но вот Апифлум пока самое лучше. Так что, якось так, шановни. Якось так. Все. Дякую за увагу. Всем, как-то кажут, вдалую землю. На все доброе.